Под смирением я подразумеваю также послушание Господу. Филиппийцам 2 глава. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным людям и по виду став как человек. И дальше написано, 8 стих, смирил себя, быв послушным. Смирение всегда идет с послушанием. Сколько бы мы ни исповедовали, что мы смиряемся, наша жизнь, она будет говорить, насколько мы послушны Богу и Его Слову. Смирил себя, был послушным до смерти и даже смерти на кресте. Поэтому Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Послушание является плодом истинного смирения.